Подобная проверка плановая. Вой сирен услышат и жители других субъектов. Жителям и гостям Сочи напомнили, при звуке сирены необходимо сохранять спокойствие и не паниковать. Звучание сирен является предупредительным сигналом гражданской обороны, который означает внимание всем. По этому сигналу жителям, а также гостям города Сочи необходимо включить телерадиовещание на один из 10 общедоступных российских каналов и прослушать специальное сообщение. Запуск сирен и громкоговорителей будет производиться 5 марта с 10:40 утра.